Привет всем, кто смотрит канал «Сумерки богов». Это канал для тех, кому не безразлична судьба музыкального театра. На ресурсе Vimeo теперь появилась и запись лекции о князе Игоре к премьере в Парижской опере. А 3 декабря жду всех в гостеприимном музее Цветаевой на лекцию про оперу Дидона и Эней Генри Пёрселла. Записаться и купить билеты можно на сайте TimePad. Все ссылки под этим видео. Давно меня так не осаждали подписчики, как после 10 ноября, когда в Большом театре прошел юбилейный концерт композитора-песенника Александры Пахмутовой. Я о нем упомянул в своем ролике про бал Образцовой. Вот так и помянешь что-то, а оно уже у тебя в ленте. А вернее в личке. Я посчитал, мне 43 раза прислали песню «Беловежская пуща» в исполнении Анны Нетребко. Причем каждый требовал немедленно отреагировать. А как же на это можно реагировать? Это должна была петь Хибла Герзмава, которая заболела. Выписали Нетребко, которая за счастье попасть на государственное телевидение все бросила и прилетела. Результат очевидный – фальшивое и пустое пение. Ну то есть содержание на любителя, бог с ним. А вот фальшь в пении уже ничем не прикроешь. Песня эта, конечно, не самая простая, но, как все песни советской поры, она в основном написана именно в тех невысоких регистрах, с которыми сейчас у примадонны самые большие проблемы. Я всегда говорю, что только наверху у Нетребко голос обретает былую свободу, но и верх этот сегодня лимитирован. А в этой песне она еще почему-то завышала, так неудобно было ей петь. Но чаще задействован центр, который у нее в ужасающем состоянии, и низ, которого просто нет. И вот начало с этим подходом из первой октавы, это же просто вообще криминально мимо нот. Правда, в этом концерте много было такого, что заставляло задуматься, кому вообще надо так унижать композитора, которого в эти дни многократно и многословно называли выдающимся. А зачем на государственные деньги делать пафосный концерт, в котором так плохо и фальшиво поют почти все? Государство наше все чаще апеллирует к прекрасному прошлому. Вот и концерт этот из серии про великого композитора прошлой эпохи. Хотя для меня, уж простите, великие композиторы — это Шостакович, Прокофьев, но это сложно для народа и законно избранного президента. И вот талантливый композитор-песенник неожиданно оказывается на одной из ступеней с гениями прошлого. Не то чтобы незаслуженно, но согласитесь, все же это несколько странно. У нас сейчас редко продаются симфонии Шостаковича, концертные залы не любят включать их в программы. Считается, что публика на них не ходит. А вот песни Пахмутовой, какие бы прекрасные и мелодичные они не были, это да. Хотя тоже по телевизору бесплатно всем нравится. И все готовы кричать, что она великий композитор. Интересно, из этих крикунов кто-нибудь слышал фамилию Уствольской, например? И вот в этот государственный тренд срочная телепортация Нетребко имеет громадное значение. Думаю, что если Пахмутова еще в здравом уме, то она не могла не услышать, как испоганили ее песню. Но в забу дыхание сперло у всех. Величайшая певица современности прервала свой семейный чес по миру, чтобы представить вот такой халтурный и неотрепетированный вариант зрителям, которые все равно зашлись в ее инстаграме от восторга. Глухота тоже теперь тренд. Но дело даже не в этом. Дело в ответственности артиста, который получает немало денег за подобные выступления. Каждый певец знает, что петь после самолета трудно или даже почти невозможно. Вот такой пример. Я однажды летел с Рене Флеминг в Петербург, где на следующий день у нее должен был состояться концерт. А в день перелета ее попросили спеть полутораминутную песню на закрытом мероприятии памяти Собчака в присутствии Путина. Пока мы посидели в самолете на взлете, час летели, потом пока трап подогнали, голос певицы сел. Она извинилась и отказалась от этого выступления. И это нормальное отношение к делу, потому что есть еще люди, которые слышат, что певец детонирует. И на завтра у нее был концерт для публики, которая купила билеты. Есть певческая гигиена, которая заставляет певцов следить за многими физиологическими факторами. Но есть же еще гигиена души, которая не позволяет халтурить и врать. Вот эту гигиену сегодня стало не модно соблюдать. А если уж взять Нетребко с супругом, то они просто вообще с ней не знакомы. Мало того, что самое отвратительное сегодня стало уже нормой не только петь фальшиво, но и не стесняться выкладывать это в сеть. Вот для чего нужны многотысячные подписчицы? Они камнями закидают любого, кто скажет, что это фальшиво. Платье было красивым, разве это мало?
Мы живем в эпоху, когда уже понятно, массовая культура в кино, в живописи – это уже не сектор, где производят имитацию высокого искусства. Но в поп-музыке от этого некуда деться, царствует мелодраматичность и банальность. И если песни Пахмутовой – это уже символ эпохи, балансирующий в своих лучших проявлениях на грани, то уж песни Игоря Крутого – это точно царство вторичности и примитива. И таким артистам, как Нетребко, это не может быть непонятно. Но жажда добиваться большего финансового благополучия меньшими творческими затратами приводит нашу сладкую парочку оперных звезд в Кремлевский дворец, где они 2 часа поют музыку Крутого, если это вообще можно назвать музыкой. Кстати, мне кажется, что Дмитрию Сибирцеву, директору Новой оперы, должно быть стыдно продавать свой оркестр на такие мероприятия. Интересно, что на заработанные деньги будет сделано в театре? Может, режиссера какого-то приличного пригласят? Мелодии сомнительного качества, явная вторичность каждого музыкального пассажа, чудовищный итальянский текст, который уж точно производит впечатление псевдоитальянщины, «con me» рифмуется с «лагриме», но это примерно как «любовь волнует кровь». Что толкает артистов, которые поют музыку Верди и Пучини, изображать Альбано и Ромина Пауэр? Это даже не неаполитанские песни. Какая-то творческая брезгливость тоже должна существовать, потому что, хотя старик Нетребко подскочил к микрофону и с заикающимся голосом стал нахваливать Крутого как мастера кроссовера, скажем честно, все это никакой не кроссовер, а самая-самая галимая попса. Песни Пахмутовой рядом с ней, как смерть Изольды по сравнению с Муркой. Понятно, что вот эти простенькие мелодии, которые к тому же можно петь под фанеру, как оно и было в некоторых случаях в Кремле, для оперного артиста семечки. Ну, где-то нотку подержать на фермате, чтобы публику порадовать, где-то юбку схватить за бока и начать неизящно крутиться. Ужасный, открытый, вываливающийся звук, особенно у тенора. Вся некрасивость его тембра в этот момент оказывается неприкрытой. Все это вряд ли можно назвать пением для певцов, в репертуаре которых Макбет, Турандот, Нетребко, кстати, споет ее этой зимой, Дон Карлос. Понятно, что деньги не пахнут, и много их никогда не бывает. И их Хворостовский в свое время не удержался перед финансовыми условиями Крутого. Но и нижняя грань для уважающих себя певцов тоже должна быть четко очерчена, потому что иначе это превращается в обман. Глядя на несколько тысяч людей, которые надели лучшие одежды и пришли в Кремль в люриксе, пайетках и фальшивых жемчугах, понимаешь, они хотят тянуться к прекрасному. Они тоже устали от телевизионного воя и одних и тех же лиц, которые им показывают десятками лет. А им подсовывают всю эту пошлость, оформление сцены в духе приморского ресторана, светящие браслеты, которые загораются по команде для того, чтобы, как объявил диктор, воспоминания о концерте были яркими и запоминающимися. Правда, на браслетах было крупным шрифтом написано декларативно «Верни меня». И мне бы в голову не пришло забрать это с собой. Но понятно, что народ может забыться от такой невиданной красоты, потерять голову и прихватить имущество Кремля с собой. Но бог с ними, с браслетами. Люди ждали волнительной встречи с прекрасным, а им подсунули вот эту пошлость, халтуру и вторичность. И вот этот обман проглочен как наживка, а как иначе? Ведь эти люди слаще Валерии никого не слышали. И они, правда, многие поверили, что так и надо петь мировым оперным дивам. А раз она поет, то и музыка это не хуже Вердей с Пучинями. Вот главный урон, который наносят подобные мероприятия. Вторичность, банальность, пошлость начинает восприниматься как естественное и нормальное. И потом уже можно каждый день петь Беловежскую пущу фальшиво. Ну и позором это будет только для нас, кто слышит. А для артистки это будет очередным поводом получить сотни сердечек
сердечек и розочек в Инстаграме. Потому что это уж точно как в анекдоте. Ты не пой, а туда-сюда ходи. Мне кажется, это как призыв на браслете. Верни меня. Верни меня в те времена, когда певец боялся выйти на сцену без репетиций и уж точно с чтением с листа. В те времена, когда артисты, если хотели спеть что-то не классическое, то они этот репертуар, какие-нибудь старинные русские романсы, поднимали до своего уровня и превращали в настоящее искусство. Они опускались до пошлости оригинала. Культура сослана на ТВ туда, где точно ничего не могут сделать. Я о канале «Культура» теперь каждую неделю говорю. Когда другие каналы берутся за так называемую популяризацию высокой культуры, они тоже на самом деле только уничтожают ее. Ну а такие, как Нетребко, просто жадно пьют из этого источника дешевой популярности, мечтая о гонорарах Киркорова и Крутого. Понятно, что за Макбет в МЭД ей все равно платят меньше. И как же всем было бы хорошо, если бы они с ее мальчиком ушли уже вот в эту попсу. Пели бы что-нибудь из репертуара Германа или Магомаева. Конечно, плохо, ну как могли. Вот насколько всем было бы лучше. Кстати, если вы нажмете на колокольчик справа от кнопки «Подписаться» под этим видео, то не пропустите ни одного нового выпуска нашего канала. В следующий раз я расскажу о концерте Уильяма Кристи в зале Чайковского. Это точно будет здорово. Спасибо, что сегодня вы были с нами. Подписывайтесь на наш канал здесь и в Телеграме. Помните, что мы всегда говорим вам только правду. Мы экономим ваше время и ваши деньги. И до новых встреч на канале «Сумерки богов».